Итак, здравствуйте. Вот мы тут в лесу. Вот, видите, лес. Вот, мы шагаем. О, смотрите, волк. Сейчас посмотрим, что он с нами сделает. Если его дотронуться, то он вас обязательно прошпандурит. Вот, смотрите. Видите, какой плохой волк? Он меня убил, нет. Ну ладно, возродились. Возродились. Так, посмотрим. Ну да, давайте пошли дальше. Ну вот, сейчас я могу поставить быстренько творческий, чтобы, ну там, 5 вещей, парочку. Ну вот, давайте сейчас пойдем с вами, пойдем. Тут застыли, тут вот. Так, сейчас. Вот мой скин красивый. Я хочу вот поставить сейчас. Вот. Ну ладно. Ок. Ой. Закачай, ладно. Вот. Сколько там мегабайт она занимает, интересно? 10. Ты что, вообще что ли? Почему? Знаешь, что это ставь, что нравится? Как это? Все равно, что ты платил деньгами. Так, настрой. Окей. Телефон здесь оставь, куда не надо. Завтра на зарядку утром поставлю. Так, идем. Дальше. Все, идем, шагаем. Так, вот, мы сейчас будем с вами снимать фильм. Ну, в лесу, конечно, вот. Выживание, как вы видите. Вот, выживание, как вы видите. Ну, ладно, вот дальше. Сейчас слушайте. Тут не будет никаких происшествий. Я первый раз снимаю, поэтому ничего там. Пожалуйста, ставьте лайки. Ну вот. Начинаем. Ну. Так. Здравствуйте. Вот. Идем, шагаем. Нет никак пока ничегошеньки. Вот. Мы сейчас с вами нарубим дрова. О, как хорошо нарубили. Ой, еще нарубим. Давайте рубить надо. Все уметь делать надо. Угу. Так, посмотрим. Чего у нас тут можно натворить? Каких тут... Так. Давайте сделаем футиль, потом еще растачок один сделаем. Ну, пока все. Нам еще надо много чего. Поэтому мы пока поставим верстачок вот сюда. Вот, видите? Нажимаем на него. Так, посмотрим, что мы сможем сделать тут. Так, если мы сделаем 4 пальки, то мы сможем сделать один меч. Ну ладно, давайте дальше пошли. Сломаем с вами эту штуку. Пошли. Ладно, давайте еще немножко дров нарубим. Так, рубим. Боже.
рубим. Рубим мы дрова, на-на-на-на-на-на. Рубим мы дрова, на-на-на-на-на-на. Ой, случайно дерево начала. Ну ладно, так. Так. Ну ладно. Видимо, у нас достаточно уже. Достаточно бревен. Так, ну пасите, дайте. Так, пошлите. Мало ли что еще найдем, да? Так, пошлите, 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 пошлите. Вместе мы с вами идем. О, рожку можно еще немножко. Ой, ой, застрял. Ой, наконец-то выбралась. Так, ну давайте ее. Есть теперь. Ты же не будешь это отправлять. Буду. Позориться, да? Молчи. Я сказала, что первый раз снимаю. Так, идем за Хрюшкой идем. Эй, Хрюшка, хочешь, иди ко мне. Я очень добрая. Ха-ха-ха. Нет. Спасибо. Так, ладно. Опа. О, наконец, еда нашлась. Вот, смотрите. Это у нас сырая свинина. Так, ну ладно, пошлите дальше. Охотиться. На-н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 а. Итак. Ой, спасите. Ой. Ого. Боже. Быз. Так, идем. Итак, мы заканчиваем. Пожалуйста, поставьте лайки, все такое. Ну ладно, поставьте лайки. Ой, спасибо большое.